Вы же сами подписываете. Я... За то, что за то, что за угодят. Вы меня хоть раз, я вашим коллективом. Я не покажи мою подпись. подпись. Не, раз не, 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 покажи мою подпись. подпись. Не, хоть раз, я вы меня хоть раз выслали. Вы меня хоть раз выслали. Покажи подпись мою. Не подписывал. Вообще, ну, не подписывали. Подпись. Ну, вы меня хоть раз созвали коллектив, блядь. У вас, товарищ, извините меня, надо гнать. Ну, президиум в Прези... Президиум Все обовязково. Брать новый президент, убрать нового, поставить И нового, И нового председателя. И сейчас исполняющие обязанности пишите а заяву. Пишите заяву на уход. На. Не, не, не. на уход. Не, не. А пиле, да, не собер, да, я прошу да, слова да, вопрос, Кто скажет? Да, да, Нет, да. вопрос у вот, нас интересует. Вот давайте мы сейчас поставим. Ну вот давайте мы сейчас вот поставим человека, по самой слоге надо выбрать человека, чтобы он в душе был председатель, чтобы он переживал за угодья, за за людей, чтобы надо есть, выбрать такого человека, это. но не ставить, как вы говорите, вот надо поставить. Ну, ну, давай, надо давай. Давай. выбрать. Ваше веление хочет брать. На конференции. Так, Без конференции. Сейчас, сегодня, сегодня. сегодня. сейчас. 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 Если у вас есть не работающий орган, то нахрена он нужен?

ну, грубо говоря, 50 процентов. Сто! Мне кажется, это неинтересно. Все, ты надо рассказывать. Потому что мы выставлять, куча надо человека, с человек выбрать одного, Вопрос по браконьерству. я вам расскажу, скажу, ребят? Владимир Иванович, Владимир Иванович, вот сейчас же тихонько. Они сейчас, они сделали себе вот эту всю претензию, чтобы его передавать пожизненно. жизни. Конечно, Я конечно. Я говорил это.

Анатолій Василь, вони скажуть, що то не треба, вони кажуть, що там наші, вони проверять, треба там пишете якісь бумаги, когось лякаєте, то зоксіт повіску. Бо ви будете включати, откуда? Говорю, не буду ничего. Дальше, еще. Тебя. Это не вот этот коллектив решает. У нас было собрано больше две, это самое, половины это самое, коллективов недоверия к президиуму и Адаренку. Да. Мы раз вам завезли туда в Харьков, ну я ну, понимаю, может там что-то потерялось, но у нас есть копии документов, где уже печать о том, что, что приняли. Вы понимаете, чем дело? Это же не мы же тут захотели это все. Это коллективы, начиная от Березовки, пошли, поехали, поехали. И дома не все коллективы же задействовали сюда. Если вот кто хочет тут вот, с председателей там скажет, то Та я вот такой крутой, мы посмотрим тоже. И поэтому. Вы сказали, опечатать. Опечатать машиной не езды. Машиной езды по собственным по городу, по собственному там антенны, все это самое, я ее возле одного магазина, подъезжаю к другому, другому, Угодят другие охраня. Там люди есть, кому охранять. Давайте а сейчас люди... заберем батарею. Все, что вы извините, неудовлетворительно. Большинство коллектива написали, коллективно на собрание написали, что против него. А он думает, что так постоянно будет вот прятаться. Как людьми собирается руководить? Не, Анатолий Васильевич, не надо уговаривать, не надо. Суть в том, в отношении... Наше вот старое руководство ушло, вроде отдало свой садогород. Ушли с чистой совестью. За это никто не ответил. А почему должны страдать все охотники района заради девяти членов президиума, которые решили оставить, они первые привели к развалу организации. Вот, сейчас, решили, сейчас, линтал, сейчас, сейчас продолжается планомерное дальше, дальнейшее разрушение организации. Потому я ничего не имею лично. Ни к Сергею Андреевичу, ни к Александру Алексеевичу. Они, они люди, которые приняли за нас, за всех решения, за наших охотников, не имели права это делать. И они за это не ответили. Я просил бы их извиниться и уйти в сторону, дать другим. Доверят мне. Нет. Останусь я тут. Захотите, нагоните меня через 2-3 месяца. Если вопрос в чем? Вопрос, вопрос заключается в том, что в нашей организации на данном этапе нет, нет угодий никаких. Нет никаких угодий. Вот вопрос, Саша, к тебе. За год. Что вы сделали президиумом и ты лично для того, чтобы вернуть в организацию хоть что-либо? Почему нет в суде? исковых заявлений да. на Мартынов, а на ЛТД Мысливец, и тогда с ними можно было торговаться. Вы отдали, вы управляете на людей, говорить. вы мы вообще сейчас на Что вы сделали за вот этот год? Что, что мы, вы вернулись за них, Ни да, одна организация да, на полевых да, угодьях, 40 или до 50 тысяч, что у нас остается в этом пакете, она не выживет практически. 64 тысячи оставалось, этим, минус и тут. Выезда... Это было изначально, когда, когда пакет 16 августа был сдан да. в государственную администрацию. Инициативной оставалось. группы. Да. Ни один член президиума в этом не принимал участие. Нет. Саша принимал участие в переходе в наследство. Ладно, был занят. Меняли там справки, то все. Это по всей области идет провальное умышленно. Валят организацию. Бо когда останется в районе УОР районный, тогда пойдут позывные заявы в суд на возврат незаконно забранных угодий. И организация вот тогда будет жить, когда будут не только полевые, а лесные угодья. Да, а наши сюда. ребята, так, заберем которые мы уже взяли, Дургода. которые уже забрали угодья, они рады, чтобы нашей организации не существовало И, Дургода. и Дургода. они ничего не делали до сегодняшнего действия. дня. Вот в чем беда. Я, Я наимею, нет. Саша, мы против тебя ничего, мы против Еще, еще. Когда мы подали в суд на вот эту всю бригаду, на Веслеевце, на Мартиневске, когда мы подали в суд. Э, это сам, Коля, расскажи, судья говорит, задает ему вопрос, так вы за кого? Говорит, за организацию или непонятно за кого? Это на суду. А расскажи, он был против организации. А да, Вот человек. Представлял. Вот протокол. Вот протокол за пятое число. Все. Я вот зачитываю протокол, что кто отдал наши земли. Огульчанский, Адаренко, Литвин, Литовченко, Севадер, да все летят. Дальше. Сидоренко, О, еще один. Павличенко, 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 Павличенко. Павличенко. Павлич. Павлич. Вот эти, Два вот одары. эти люди отдали незаконно. Не Непонятно кому. Не Одному из них, один из них гражданин Израиля. Учредитель. Ему отдали незаконно это самое, 11 тысяч. 568 метров. на Донбассе. На Донбассе. На Донбассе. На Донбассе их. Через мусорный бак. Поэтому тут, тот, здесь, только, нашел. здесь только один вопрос. Здесь президиум должен нет, уйти. есть, он, он уже нет. стоит. Нет, давайте нет, голосовать чего да. за всех Я не советую голосовать. Я не советую. Значит, поступило одно предложение.

Понимать! О, то лес. Считайте, Я не согласен я не вижу это да. Не, да. не, посчитать, посчитать. Да я не вижу, что там это... Члены ну, а совета, прошу Кого Все а все, а деревь деревь. Деревь. все, короче, единогласно. Единогласно. Ну, я против. А вы против? против Никого. Против никого. Кто против? Кто против? Никого нет против. Никого, никого. против. Никого. Вообще никого. Не вообще никого. Воздержалось два. Воздержалась Два. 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 проси прощения перед народом. Так, вопрос решить. Баглямович, давайте, нет, нет не писи, нет. Баглямович, совета, Организация должна быть руководительной. Какие у предложения есть? На следующее время не слышал, я председателя Украины. Причем сегодня? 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 сегодня. сегодня. Тише. <Сим 53> мы, мы, да, мы интересовались мнением да, других коллективов, потом, которые писали решили, против, а против вот этих вот а товарищей. Phải. Было предложение, мы с ним советовались, было предложение коллектива, что уроги за избрать председателя организа... Болезо, первичной организации, да. не первичной, а Краснодарской районной организации от <upstairs> да. Мы за. Да. Мы голосуем. Кто за это предложение прошла в согласку? Кто за Ролинцев? Серега. Кто? Ты против? Так, да, опускайте, Роза. опускайте. Роза. опускайте. Роза. Против предложения выразить недоверие президиуму Кассарадской организации ООН. И переизбрать его. Спасибо. Члены совета. Члены а совета голосуют. Члены совета, поднимайте руки. Питайте меня, что ли. Поднимайте. Привет. Да. вы себе, кто, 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 кто не знаю, кто здесь член, а кто нет. Семь. Восемь. Восемь человек. Восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Девять. Кто против? Воздержавшийся. Никого. Воздержавшийся один. Записывайте. Опять. Я, сожжал, я, сожжал, я, я хочу избрать... тише, вы, вы избрали я исполняющего против. обязанности реализации Ройца Владимира Михайловича. А Раман Коноваленко. І сосновки этого. А три человека, ти можеш поддержать, я буду поддержать. Хто за прошу проголосовать? Хто за? За всех членов. За что? За членов РЭП комиссии. Ребкоси. Поднимайте еще раз. Зачем <связывая> кто? <связывая> Опускайте, кто против? Кто против? У кого? Вот сразу и кто против? Так, значит, сейчас бывший председатель должен передать печать і ключи. Так, так. Ага. А? Все правильно, печать і ключі, це самое главное. Анатолий Васильевич, его а Сейчас, нет, сейчас порекает. Сейчас порекает. Сейчас, сейчас, завтра устава, Согласно нашему уставу. Прошу проголосовать, поставим, голосование, проголосовать за то, чтобы вывести членов президиума состава руководящих органов нашей организации. Нет. Это кто, кто, -то кто, -то нет, кто Не, против? не, нет, не. Не доверие одно, а сейчас надо не доверие, а сейчас вывести. Президиум вышестоящей организации имеет согласно уставу право вывести с руководящих органов членов президиума. Шесть человек или семь, которые находились до сегодняшнего дня у нас членами президиума. Мы на ближайшем совете Изберем новый президиум. Сейчас мы готовы. Я прошу поставить на голосование вопрос о выведении состава руководящих органов нашей Красноградской районной организации, членов президиума. И покойный Радушка царствуем да, покой. Прошу проголосовать. Кто против? Кто против? Кто, опускайте руки. Кто против? Кто против? Кто против? Восемь человек получается. Восемь человек. Восемь. Подарок. Ваши земли, за чьи распоряджения? вынули клянусь, а дыхай, кто тут есть? Да, есть, есть, есть! Поднимитесь, скажите людям, как передавались, кто давал распоряджения, кто решение принимал? Для себя взяли их. Багато чого багато тут ось Владимир Іванович починав, казав, не по закону чи по закону, що все повинно бути по закону. А я розказую, мене всі добре чують. Так от, те, що розказує Владимир Іванович, воно все вроді би так, а воно з іншої сторони трошки не так. ось Стоїть Анатолій Васильович, він мені зараз не дасть збрехати. На той, момент, Владимир, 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 Хорошо, на той момент, коли прийнялось таке рішення угодні, на території Краснорадського району принадлежали Харьковській обласної організації УО. А вопрос об отказі від от будь-якого пуска охотничьих угодів, прерогатива, согласно нашого уставу, тока всі совета. Охотник ЛТД отримання разри... обласної організації. И Всеукраинский совет принял решение, исходя из вашего ходатайства. Как с... бы вы не, заработали, никто, не, вы не сделали, никто бы ее не сделал. Что вы сделали для мере того, мере. чтобы <су> оставить а, эти земельные угодья а, за не, не, членами? Значит, покажу, а, что конкретно сейчас... вы сделали? Послушайте, что дальше. дай мне документ. Я вам тоже был. Так по сам Документы не надо. а мы мы Сосновку продаться <годомовальний> давай, давай я розкажу. Чому то б я сказав? А так що це демонстріє? Якщо ви дали слово, <годи> <дали> слово <годи> послухайте. Якщо ви не хочете <годи> слухати, так а чому тоді буде? От дивіться ситуація. Я вам на сьогоднішній день хочу розказати. Розказ. Подивіться секундочку. Розказ. Прийшов год. Хорошо, в Краснограді тут непорядок. А в інших районах сілька гектарів закріпили завором. Ви зазнали, скажіть, скажіть, я все розказую. Ні одного за, гектара, ні одного чипуливка. гектара. За Стоп.

Так а что вы, а так, если бы не хотели отдавать, вы не отдали. Сказали, без а меня. Вы же видите, да, вот, 5 числа не протокол посадили. идет, смотрите, 5 числа. Нам не дали этот товарищ протокол. Кухне, они что сделали? Да, они что? уходили, подождите, они уходили, уничтожили все документы. Все попрятали. У нас есть так, где тут протокол. Мы протокол со стороны сети группы. О том, что документы они все уничтожат. Да они же у вас находятся. Это как мы в другом месте. надо рассказать сказки. Вот этот самый протокол мы достали в другом месяце. Все пряталось. Дальше думали, что мы докопаемся. Докопались. Мы до второго протокола докопались уже с областной организацией. То же самое. Думали, что не докопаемся. Мы и там докопались. Вот все. На основании решения Огульчанского да. дали. Если бы, он если бы, если бы вот это этого протокола не, не, не было, с района, протокола не было, я, например, если я... Подожди. бы, подожди, Авдеев не пошел бы на это, чтобы от своего имени в район забрать 12 тысяч гектаров. Он бы никогда да в жизни не да пошел. Не да подождите, да подождите. Да. А зачем Они вы протоколы писали? Не вешайте лапшу на уши. Я начну. говорю а раз. Не вешайте лапшу на уши. Понятно? Вот смотрите. Если так все так легко было, смотрите, вот протокол, оригинал. Заверенный синей печатью. Ходатайство отказывают, слезно просят. Единогласно. Вы понимаете? И выносят этот протокол, что отказывается от район. Если бы они не отказались, никто бы ничего не выдал, не, от... не забрал бы у нас. И 6 числа в области проводят. И тут написано интересно, по ходатайству. Красноградская районная организация по ходатайству со слезами плакали, заберите. Вот они, вот это самое, удовлетворили. Что-то да. А я же говорю. Что, что, что? Я слушаю. Прощения проси. Тебя все в обвиняют. Ты что, не слышишь? Ты виновен. Ты людей не слышишь или что? Если заставлять меня так кричать, ну хорошо, так что Что хорошего? Что хорошего? Мы тебя слушаем, конечно. Внимательно слушай. Мы слышим тебя. Ну только если ты извинись, Тогда мы тебя хоть, может быть, просим. Внимание! А незаконность, незаконность, если даже первичный коллектив Мартыновки хотел себе, то он берет свою землю, Ороды там, а они забрали государственные леса. А в законе об охоте, об охотчем хозяйстве, это самое, есть четко записано, первое очередное право на охотничьи годы имеет, или кто, это самое, арендовал, или землепользователь. Я пришел, блядь, сказал, говорю, вы будете брать воду? Нет, не будет, нам не надо. А мы, очередники следующие, на нас наплевали, забрали государственные леса, грубо нарушили закон об охоте и об уходе в хозяйстве. У меня закон этот нет. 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 Прошу, не закон. Прошу прощения. Нет, ну подождите, вы ну сказал человек, дайте я скажу слово. Значит, Владимир Иванович. Да наслушались мы на слов твоих. как вы говорите. Yeah, после, uh... после того, uh... после того, когда эти угодья пришли в государственный резерв. Так вы специально затянули. Затянули. Подождите. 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 Документ давал 16 августа. В облаках в самый Довкин давал 16 августа. А они разрешение когда получили?

я задам один вопрос. Андрей, да. ты помнишь, мы сидели у тебя в кабинете? Сидел да. я, сидел Андрей, да. Сидел, да. Э, приезжал я оттуда, да. я не помню. Да. Мы с тобой разговаривали, что надо сделать свое. Да. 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 А теперь ты мне ответ на вопрос Когда мы с тобой разговаривали, ты знал о том, что там уже делаются, там где ты сейчас... Уже делаются документы с твоей помощью. Я там и делал документы. Так я об этом говорил. Я Ты об этом... там, ты я там, делал, документы. там ты делал документы. Да делал документы. Здесь не делал. Почему не делал? А я ж не знаю. А, по, а отвечай на отличие от когда... когда... Ребята знают Ребята знают, Раньше. И забрал их подожди. и подозревал. Раньше, чем ты сделал это сейчас. здесь. Подожди, подожди, Леонид, Я все Леонид Леониды. Давай, тогда, давай, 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 поговорю, давай, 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 давай мы о чем, мы о чем вели разговор в кабинете? Чтобы чтоб сделать свои угодья. Вели разговор? Владимир, Владимир угодья, да, Владимир Иванович отказал. Я начал а поздно, поздно, я... поздно разговаривать. Очень, ты там очень уже их делал. А те, потом, кто хотели, если бы мы делали, делать, то ты делал, делал. параллельно. А. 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 Ты же никому ничего не сказал. Ты да. все на тебя одел. Все на тебя одел. Я крыл. Подожди. Честность провести. Да это. на сейчас говорят. Подожди, я должен сказать что. Президенты падают. Есть люди козырни. Вот два, вот два. они падают рано или поздно. А потому что я участник все школьных олимпиад и историю хорошо знаю. Президенты падают. Кадати, падати они в крови все втонули это. Ты понимаешь, так не делается. Что ты это кинул, плюнул. Для себя благо сделал. С помощью партенка, там, чи кто там еще стоит. Кто еще сидит? Сиди в баке и проси прощения у народа. Обобрал на землю ты. Джим, за что за какие бабки купил? Я частный предприниматель. Да? А взносы там, что взносы? Значит, землю, все, и долго. <реклама> все, снял. Да. Шу <реклама> Ребята, я хочу вам поблагодарить за то, что вы приехали, поддержали наш коллектив, который, собственно, уже развалился, и коллектива как такого нет. Но вы сделали очень большое и нужное дело. Мы вам очень благодарны, вашему правому сектору, то, что вы поддержали нашу Красноградскую организацию. Большое вам спасибо и удачи вам! Мы завжды здоровы. Звертайтесь! Ребятка, спасибо вам, говорит.